Друзья, всем привет! На календаре 1 октября. И мы сегодня действительно уже почувствовали дыхание осени, даже дыхание зимы. С утра было минус 3 градуса. Все во льду, лодка во льду. На Печоре черной утки не было. Верхом летела серая утка. Но даже не сделали ни выстрела, потому что далеко смысла нет стрелять. Решили пройтись на Царское озеро, на котором мы были зимой, ловили щук, черных окуней, красных щук. Вот это начало озера. И сейчас немножко восстановим дыхание, потому что прыгали по буреломам добрые полчаса, наверное, если не больше. Больше, наверное, минут 45-то, наверное, точно прыгали, да? Это зимой хорошо сел на буксировщик, приехал. И аккуратненько будем идти вдоль озера. Посмотрим, есть нет утка. Озеро еще у нас открытое. Посмотрим, что и как. Ну а потом уже сделаем свои дела. Проверим ловушки, проверим продольники и все остальное. Сегодня вот так вот решили проверить Царское озеро. Пошли. Давай первым делом с разведкой глянем, что и как. Вначале никого. Так, ну что, прошли узкую часть озера. Ни души, ни одной утки. Вот такая вот красота. Здесь вообще гладь озера. Там идет небольшая волна. И как мы видим, на широкой части озера тоже ни одной утки. Может быть, где-то в кустах есть, но не знаю. Не знаю, правда или нет, но старые люди говорили, что на это озеро утка боится садиться. Потому что здесь живут огромные щуки. Не знаю, лично я этому не верю. Потому что откуда утки знать, что ее съест щука? Но старые люди говорят. Не знаю, по этой причине или не по этой причине, но здесь уток что-то не видать. Ты здесь первый раз по открытой воде? Да. Зимой мы здесь были, по открытой нет. Что будем? Прогуляешься до конца, нет? Вдоль леса? Что вам гулять-то? Ну так же, вот так вот по тропинке, может где-то с кустов вылетят. До болот, до болотина сходи тогда вдоль кустов, может шуганешь в эту сторону, я здесь посижу. Или что? Я уже употел весь, вон такое бревнышко здесь. Сяду, отдохну. Если что-то будет, Рома шуганет. Посмотрим. Если что, звони. Вот так вот перекурим. Скоро, очень скоро, где-то, наверное, через месяц. Сегодня 1 октября. Ну, месяца полтора, наверное, мы сюда приедем на первый лед. Будем пробовать ловить щуку, окуня. Посмотрим. Ну, а пока вот с разведкой приехали, посмотрели, убедились, что утки действительно здесь нет. Сейчас Роман прогуляется. Обычно тут рябцов много вдоль озера. Даже ни рябчика, ничего. Вообще мертвый лес. Обычно такой бывает после того, как снег выпадет, первый снег. Снега еще нет, но мертвая тишина уже наступила. Ладно, подождем. Прошло еще около часу. Вон, Роман вернулся. Не знаю, докуда он ходил. Говорит, уток нет. Докуда уходил, Ром? До болотины. Да, болотина. Дальше не пройти, да? Нет. Там О! можно, но... Выстрел. Ромка пока ходил, на Печоре стреляли только 3 раза. Бам-бам-бам. И вот сейчас вот 4-й выстрел. Ну, я не знаю, кого они там пуляют. Утки нет.
Утки нет, ну и ладно. Нет так нет. Пойдем сейчас прогуляемся еще по лесочку, может рябца встретим. Что-то даже сегодня и рябцов нет. Пока глухо. Пошли, перекусим. Да что-то надо делать, если здесь никого нет, что здесь. Проверим озера, проверим продольники домой. До вечера по делам позанимаемся, да? Что, спишь уже? Нет, он светит, да. Сегодня поспали буквально часа 3, 3,5, наверное. Без 15:03 уже поднялись. Завтра не поедем? Дела надо делать. А? Дела надо делать. Завтра берем выходной, все. И как раз, ну, как назло, пойдет утка завтра, наверное. Да? Ну тогда, Как обычно. ну, тогда папа пойдет за уткой. Посмотрим. А Рома по кутикам пойдет. Да. В общем, здесь проверим, посмотрим сначала. Потом одному, наверное, остаться надо здесь, второй шуганет там, если что налетит. Пойдем глянем. Петру оставь. Оставь, оставь. Никого. Что, здесь останешься или пойдешь сходишь? Что ты села? Задела, видать. Вот так. Ты стрелял? Да. Я тоже. Одновременно, что ли? А вторая вон. Готовая, нет? Получается, первый уронил, да? А, самка упала, самец сел. И потом взлетел, и мы одновременно, получается, да? Попали оба, значит. С кустов оттуда, да, откуда-то? С травы выползли, но... Я, получается, это шип в лед, да, первый? Наверное. Ты не стрелял первый раз? Стрелял. Тоже стрелял? Оба раза вместе одновременно, да? Нет, первый раз вроде бы... Или... На видео будет видно. А как на видео? Сейчас вот один выстрел был одновременно. Ты видел, куда у тебя камера смотрит? А? Это она так постоянно смотрела? Не знаю, может быть. Нормально мы постреляли. Блин, а такие кадры были бы. А как так-то? Он так постоянно смотрел? Не знаю, это сейчас заметил. Ёшкин кот. Подкрадывали, стреляли в лед одновременно. Вон две утки у нас. Одна и вторая. Главное, посмотрели, да, нету, и только начали. Связи вроде бы. Главное, камнем это, да, упало. Я выцеливаю, это здесь, я там одновременно. Я сейчас боялся, чтобы тебя не попасть сначала. Так я-то ниже. Нет, ну, только. нет, он на уровне тебя был. Я тебя подождал, когда ты вне зоны выстрела стал. Я стреляю, я твои выстрелы даже не слышал. Вообще одновременно попалось. А первого я даже не понял, они взлетели. Я даже не... Это упал, я сразу видел. Но потом смотрю, тот второй упал, думал. В двух разных стреляли, два и умерли. Оказалось это. Нет, тот самец просто остался, наверное. А может, зацепило тоже. Я два раза, да, вроде стрелял, нет? Не знаю. Получается, сейчас, если раз, два, сейчас посмотрим, сколько патронов. 3, наверное. Что, их прибьет, не прибьет? Или бежать за удочкой? 3, наверное, стрелял, я так думаю. Раз.
2, 3. Ну да. Три раза я стрелял. Значит, первый раз раз, два. Может, и зацепила ее тоже, туда упала. Или... И потом сейчас один раз. Не знаю, сняла, не сняла эта камера, но было все красиво. Звук по-любому будет. Звук будет, да. И одновременно, что с Ромой первый раз одновременно бам, утка падает. И второй раз оттуда взлетает утка, бам, утка падает. В общем, две утки мы добыли, по утке на брата. А кто попал? Ну, попали вместе, скажем так. У нас есть спиннинг. Тут На этот раз. Ну уже. туда, тут на берегу и там сейчас на берегу. Здесь ничего сложного, сейчас достанем. Так что давай пока доставай. Я схожу туда, может там в конце еще что-нибудь подниму. Если что-то взлетит, крикну. А, я услышал. Я стрелять, значит, буду. Волна пошла, как в прошлый раз. Странно, откуда волна-то была? Здесь никого, но волна была так же, как в прошлый раз. Пошла волна от берега. На этот раз никого. Ладно, да? Ну что, съезди, да? Да, так и есть. Вот эту первую уронили, да, самку. Самец упал потом и добили. Две утки. Молодец. Молодцы. Молодцы, да. Не знаю, получилась нет съемка, наверное, камера упала, не знаю. Она, наверное, после первого выстрела у тебя упала. Может быть. А красиво, считай, первую уронили и ту. Если она взлетела, ты тут, как бы, ну, на линии выстрела. Подождал, смотрю, все, ты в стороне, прицелился, опережение, все четко, как по классике. Тыч! Ну, думаю, что-то ты не стрелял, блин. Смотрю, тоже сейчас дым. Одновременно просто в одну секунду, бац. Ничего, Янскадан. Две уточки озеро нам опять дало. Потихонечку кормит. Самец крупный, да? Так и самка не маленькая. Ну, нормально. Янскадан. Так, ну что?
Роман Геннадьевич, как думаешь, сегодня есть гальяны, нет? Должен быть. А, Ты мне это еще не попадался. по четным, по нечетным, да, ловится? По четным не ловится? А посмотрим. Или вчера, вчера мы не проверяли, получается, да? Вчера нет. Позавчера. Посмотрим. Начнем. Ой. Ой, мама. Мама, что-то... Ой, не утонуть бы еще. Как-то не так-то. Тут раз как... Ой, мамочки, мамочки. Пусто. Мне кажется, сейчас проверим, если все пусто, не хрен их здесь ждать, пока замерзнет. Надо будет поднимать, наверное, да? Я не знаю, что это было. Один раз. Но это было один раз. Надо было запомнить то число, по каким числам они гуляют. Так. Раколовка. Летающая тарелка. Опа, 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 опа. Тяжелая, полная, наверное, рыбы. Пусто. Нету. Один раз было и все. Если здесь нету, значит нигде уже нету. Что, поднимаем? Не знаю, а ты что-то не помнишь, в прошлый раз говоришь, комбикорм забыл, не? Нет, я закидывал уже после этого комбикорм. Вон комбикорм есть. Поднимаем, пока ты здесь сейчас отнесем, да и все, хватит. Порыбачили и будем. О, есть. Есть и немало. Странно. А в раколовку нету. Вот диво дивное это, а? Только что хотел сказать, что давай поднимаем. Тихо, тихо, дай я наберу чистенькой воды. Дай. Сейчас. Опа, опа, мама. Трясина такая. Лучше старой доброй бутылки ничего не работает. Ну, главное, в раколовке даже нет ничего. Раз, два, три, ух ты. 4, 5. Штук 20, наверное. Не будем поднимать пока. Раз пошла такая пьянка. О, штук 20 есть по-любому. Что, не видел такой рыбу раньше, да? Нет, я не знаю, почему я А? первый раз говорю, как будто Ну, такие это называется гальян озерный. один темный, другой светлый. Вот такие. Некоторые вон даже какие крупные, видишь? Самые то вот на наживку они. На живца. Бахнули на печоре где-то. Красота. Да и только. Надо их взять и насадить на это. На крупные крючки специально сделать. Продольник на налима. О, видишь, здоровый какой. Таких пожарить можно, да? Ну. Но мы их жарить не будем. А Так это что, да. дохлятина плавает. Что там? Съеденный. А, окушарик маленький. Это с того озера, наверное. Ну вот. Только что сказал, что все, поднимаем. И на тебе, пожалуйста, есть улов. Так что мы еще половим. Надо просто было запомнить, как бутылка лежала. Может как-то объявить. Ну, раколовка же со всех дыр там, по идее.
Ладно, посмотрим. Так, и у нас еще есть две верши. Одна, которая из нас один раз очень хорошо поймала, вторая, которая нифига не ловила. Одного только поймала и все. Один, два штуки только. Тоже рыба. И то налимчик. Не два, а один, и то налимчик. Откуда налим-то здесь? Я одного уже отпускал здесь. Видел, наверное, да? Он такой налим. Расти. Почему сюда не лезут? Один раз залезла вообще шикарно. Просто шикарно. Но это было только один раз. Один раз в год, что ли? Может, действительно места надо менять. Так, это лежало у меня. Хрен не знает, как она лежала. Вообще пусто. Не знаю, в чем причина. Поймала только бутылка. Ну и то хорошо. Так, вот мы на берегу. И по традиции, что якорь не буду, по традиции начинаем с проверки закидушек. Если ничего нету, поднимаем, да, Ром? Или будешь насаживать и закидывать? А? Если хочешь, насаживай, закидывай. Поднимаешь или нет? Кто не ядет. Поднимать же тоже ты будешь, Ром? Поднимать же тоже ты будешь. Так. Ох, Рома закинул, так закинул. Не то что папка. Что-то вообще глухо. Мне кажется, мы на этих закидушках только время теряем. Воды нету из-за этого. Была бы вода, была бы рыба. Нет воды, нет рыбы. Вода все падает. Сантиметров 5 вчерашнего дня еще упала. Пусто. Так что будем поднимать. Может, просто у меня рука несчастливая, а может, ты там поднимешь, Ром? Где там? На вторую закидушку. Потеря целые? Да. Значит, можно пока еще и закинуть. Не знаю, мне похуй. Если не лень, насаживай, закидывай. Так она, если говоришь, целые. Нет, насаживать-то новые надо. Там они погрызаны, наверное, по-любому. Вон сколько воды упало. Сантиметров 7 уже. 8. Вчерашнего дня. Прибыла бы она сантиметров 15-20 хотя бы. Может быть, что-то было. А так не знаю. Ну, не знаю. Лежит. Налим, наверное, там, да? Или так закинул? Да нет. Нормально закидывал? Прямо, Не дергает, да, никто? Не дергает. Камень пока пойдет дальше. Не-не-не. Опа.
Ёрш. Ершище. Здоровенный ёрш. Его на наживку надо. Подожди. Он какой крупный ёрш. Кабан. Кабанелла, но худой. Длинный, но худой. Сдохнет все равно. Ладно, попробуем насадить. Такого налим испугается сам. А какой налим будет? Скажет, тощий. Можно нацепить? Денек пусть поплавает. Может кто-нибудь дохапнет. Так, а мотовильцы-то взяли мы, нет? Сейчас посмотрим. Если нет, придется насаживать да закидывать. Ладно, пошел я проверять продольники. Вот и наши продольнички. Приступаем к самому интересному. Надеюсь, это будет интересно. Первый пошел. Ну, гну. Пусто. Пусто. И все живцы на месте. Вода падает, и рыба вообще перестала идти. Печалька. Так. Да ёшкин кот. Даже течение поменялось. Оно, когда ставил, было так, а теперь вот туда идет. А там уже мелко перекат. Вон, вся печора обмелела. Вода падает, и мне кажется, рыбы не будет. Ладно, смотрим второй продольник. Тоже пусто. Ну, что-то сегодня не фартит. Третий. Что, неужели по нолям все будет, да? Неужели все по нолям? Все по нолям. Его еще и засыпало, что ли? Пусто. Промолчу. Просто промолчу. Пусто. Не-не-не-не, что-то есть. Что-то есть, что-то хорошее. Походу налим. Походу налим. Да-да-да, налим. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот, друзья. Первый сопливый. Ну, наконец-то. Ха-ха. Ах, Йенцекаден. Я просто думаю, промолчу. А вот он, вот он, вот он. Килограмма на 1,5 как минимум. Вот такой вот. Вот такой вот красавчик. Первый осенний налим. Он взял за верхнюю губу. Вот такой вот красавчик. Йенцекаден. Уха уже есть. Свежая уха. Вот такой вот. Вот такой вот красавец осенний налимец. Да нафиг нужны эти язи. Главный вон. Главный налим.
делается все к лучшему, правильно? Без труда не вынешь рыбку из пруда. Поставили продольники. Первая проверка без налима. Вторая проверка без налима. Но один маленький был. И вот наконец-то, вот он, красавчик. Уха есть. Я уже счастлив. И это у нас 4-й продольник. И еще есть 5-й продольник. Так что надежду не теряем. Сюда наживляю одного ерша, который живой, на крупный крючок. И будем ждать еще налимов. Это еще вода маленькая. Вода шевельнется, налим пойдет. Поехали дальше. Так. Ну, повторение будет, нет? Нет, лучше просто промолчу. Просто промолчу. Так, под мотор что ли попало? Ёшкин кот, ёшкин кот. Что-то у нас опять было, что-то было. Что-то было, потому что поводок был сверху. Что-то было, что-то уплыло. Сам продольник же не мог так вверх подняться. Вон и пустой поводок. Вот он здесь вот был, что-то был. Скорее всего, это тоже был налим. Так что у нас рыба есть. Вчера проверяли, был обрыв. Сегодня увидели налима. И здесь поводок сверху по течению. Значит, и здесь что-то было. Все мальки целые, один пустой. Так что не теряем надежды. На этом наша проверка закончена. Роман заматывает закидушки, потому что без воды там делать нечего. Вода совсем упала. Ну, а у нас последний продольничек наживляю, отпускаю. Ну и все на сегодня. У нас есть опять рыба, у нас опять есть дичь. До встречи на канале Бомер Рыбак.